Ребята, да знаете что? Я хочу вам сказать, что вы вот когда-нибудь видели обтесанный лес? Я вот точно нет, но мы создадим его сами. Не. Дай мне зарядку. Нет. Это я не вам. Короче, для того, чтобы нам все это создать, нам много чего надо. Много топоров. И сделаем небольшой лес. Я даже не знаю, что вам теперь сказать. Иногда я просто не могу сказать, что я хотел. Сейчас добуду еды. Короче, ребят, чтобы нам сделать обтесанный лес, надо его сделать немножко обтесанным. Вот так. Вот, допустим, села, доехала до площади героев, да? Нет. И, короче, чтобы нам сделать все это, нам нужно очень много топоров. Просто одного топора нам не хватит просто. Короче, я почти весь сделал обтесанный лес. И в конце вы увидите, какой я обтесанный огромный лес сделал. Короче, я смогу сделать небольшой обтесанный лес, просто я не такой хороший обтесник. Вот топор сломался. Ален, если ты мне хочешь помочь, тогда зайди ко мне. А так ты отстань. Хорошо? И, короче, ребят, если я сделаю этот обтесанный лес, на этом видео должно набраться 1000 подписчиков. И тогда я выпущу новое видео, там, где я строю голема медного, его статую. Почти я сделал для вас обтесанный лес весь. Ну, почти, как сказать. И, короче, если вам понравится это видео, я сделаю еще. Если на том видео, которое наберется 1000 подписчиков, на другом я кое-что другое сделаю. Может, даже какую-то базу или даже подземную бункер. Почти на этом видео все. Всем. Короче, чтобы нам еще сделать... Напишите, если что еще надо, да я для вас сделаю. Хочу. На этом видео все. Всем пока.